Здравствуйте, игроки Майнкрафта! Сегодня я расскажу вам, как сделать вот такой прекрасный камин. Ну, это подобие стенки, вот я такое сделал, чтобы вам понятно было. Сейчас я расскажу вам, как его строить. Берем любое место, вырываем вдоль 4 кубика. Для камина нам понадобится кирпич, адский камень, ну и, в принципе, огниво. Для начала мы берем кирпич и ставим по бокам. Если вы хотите сделать себе средний огонь, то, мне кажется, лучше взять адский камень, вот так, 2 адских камня, и поставить. Дальше мы делаем камин сверху, это как вам уже удобно. Можете такой. Я лично предпочитаю вот такой вот. Ну, потом можете обставлять там, как хотите, кирпичом, как вам будет угодно. Я лично беру кирпичом. Ну, а теперь огниво. Берем, нажимаем правой кнопки мыши, и получается огонь. Он горит очень долго, где-то дней 5 точно будет гореть. Можно ставить вот так вот, а можно еще сделать вот так вот. Но там, мне кажется, так некрасиво, вот так вот лучше. Ну, в принципе, вот такой камин, там картины можно повесить, там что-нибудь еще сделать. Ну, в принципе, вот так вот. В принципе, все. Всем удачи в Майнкрафте и успехов во всем.